Давайте разберем эту песню. Итак, аккордов тут немного. Дайте сразу разбираться. В вступлении, ну и в первом куплете, можно сыграть как бы основную мелодию, как в оригинале. Это будут аккорды ЕМ, G, D и C. Потом, вот эта часть, это, да, припев сам. А второй куплет уже можно сыграть, вместо того, чтобы вот это еще раз играть, то есть можно вот здесь сыграть. Уже смотрите сами, конечно, лучше просто остановиться и опять так же играть. Итак, поехали. Как мы тут играем? Зажимаем на пятой струне 7-й лад, на второй струне 8-й лад, на третьей струне 9-й лад. Мы тут вместе дергаем 5-ю, 3-ю и 2-ю, дергаем и сразу же глушим. То есть вот так получается. Так мы делаем 3 раза. То есть вот раз, два, три. Когда третий раз играем, мы уже не глушим. Мы переходим на следующий аккорд. И тут вот уже переходим. Следующий аккорд на пятой струне 10-й лад. На третьей и второй струне 12-й лад. Играем то же самое. Теперь. На пятой струне 5-й лад, на третьей и второй струне 7-й лад. Тоже 3 раза играем те же струны. И последний аккорд на пятой струне 3-й лад, на второй и третьей струне 5-й лад. Тоже 3 раза. То есть получается вот так. Потом мы играем опять то же самое. Первые 3 аккорда. А последний аккорд во втором круге меняется. То есть вот мы сыграли третий аккорд, да? И теперь мы зажимаем на пятой струне 2-й лад, на четвертой струне 4-й лад и на второй струне 3-й лад. И этот аккорд мы играем 2 раза, только уже дергаем 5-ю, 4-ю и 2-ю. И начинаем заново. То есть получается вот так. Играется весь куплет, а припев уже играем более мои обычные аккорды. Итак, первый аккорд ЕМ на 5-й и 4-й струне 2-й лад. Тут мы играем вниз, вниз и третий вниз, мы уже, можно сказать, переходим на следующий аккорд. Да, вот тут низ, вниз, и вот уже третий низ я уже, можно сказать, по открытым струнам бью. Следующий аккорд на второй струне 3-й лад, на третьей струне 2-й лад. Ну, аналог D, только первая открытая. Тут мы играем вверх-вниз, вниз-вниз-вверх. Если два аккорда склеить, получается вот так. Да, вверх-вниз, вниз-вниз-вверх. Если все вместе, получается вот так. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. То же самое мы делаем с аккордами C и H. Ставим C на 5-й струне 3-й лад, на 4-й струне 2-й лад и на 2-й струне 1-й лад. Играем его вниз, вниз, вниз. И последний аккорд H мы зажимаем первые струны, первую и вторую открываем. То есть у нас зажато на 5-й струне 2-й лад, на 4-й и 3-й струне 4-й лад. Играем вверх-вниз, вниз-вниз-вверх. И начинаем заново. В целом вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.